Гроб стоял посреди зала, как темная лодка, выброшенная штормом в чужую комнату. Он был закрыт, гладкий, с металлическими ручками, которые отражали тусклый свет ламп. В окне медленно шевелилась марлевая занавеска, будто дышала вместе с домом. Снаружи скрипел снег под ногами редких прохожих, а внутри все замерло, словно время сделало шаг назад и остановилось, не решаясь идти дальше. Бумаги лежали на столе, аккуратно сложенные, с сухими печатями и подписью, где имя сына выглядело как чужое слово, напечатанное не для них. Мать стояла рядом и не плакала. Ее глаза были красными, но сухими, и казалось, что слезы ушли куда-то глубоко, туда, где боль не имеет выхода. Отец сидел на стуле, сжав руки так, что побелели костяшки, и смотрел не на гроб, а чуть выше, в пустоту, будто там можно было увидеть ответ. Соседи входили тихо, шепотом, оставляли слова, которые повторялись, как заученные фразы, и отступали к стенам. Кто-то ставил свечи, кто-то крестился, кто-то просто стоял, не зная, куда деть взгляд. Священник читал молитву ровным голосом, слова текли одно за другим, и в них было что-то успокаивающее, будто они укладывали боль в рамки, где ей было позволено существовать, но не кричать. Мать подошла ближе и положила ладонь на крышку. Дерево было холодным, как зимний воздух, и этот холод прошел по коже, добрался до сердца. Она шептала имя сына, тихо, будто боялась, что он услышит и расстроится, если услышит слишком громко. Первые минуты прошли спокойно. В доме пахло воском и старым деревом. Часы на стене остановились еще утром, и никто не стал их заводить, будто боялись нарушить хрупкое равновесие. И тогда, когда молитва подошла к середине, раздался звук. Он был настолько тихим, что сначала никто не понял, откуда он. Стук, короткий, глухой, словно кто-то постучал изнутри в толстую стену. Священник запнулся на полуслове, свечи дрогнули, и тишина стала плотной, как ткань, которую можно было разорвать рукой. «Показалось», — сказал кто-то, и в этом голосе было больше просьбы, чем уверенности. Мать подняла голову. Ее дыхание сбилось, и в глазах мелькнуло что-то острое, почти болезненное, но живое. Второй стук был отчетливее, 3 коротких удара, с паузами между ними, словно кто-то считал, стараясь не ошибиться. Отец резко встал, стул скрипнул по полу. Военный, стоявший у стены, шагнул вперед, лицо его было напряженным, как у человека, который уже знает, что сейчас будет плохо. «Это невозможно», — сказал он, тихо, но твердо. «Бенструкчера!» «Откройте», — сказала мать. Ее голос не дрожал. Он был ровным, и в этом было что-то страшнее крика. «Это он!» Соседи зашептались. Кто-то перекрестился быстрее, кто-то отвернулся. Священник молчал, опустив глаза. Отец подошел к гробу и положил руки на крышку рядом с руками жены. Он почувствовал, как под деревом отдается слабая вибрация, будто там, внутри, есть движение. Сердце ударило в грудь так сильно, что стало больно. «Мы должны», — сказал он. «Если ошиблись, мы переживем. Если нет, мы не простим». Военный смотрел на них долго, будто взвешивал не только приказ, но и что-то еще, что не вписывалось в бумажные строки. Потом кивнул. Инструменты принесли быстро, и каждый звук металла казался слишком громким. Когда начали откручивать крышку, мать закрыла глаза, но руку не убрала. Она считала вдохи, как когда-то учила сына считать шаги, чтобы не бояться темноты. Крышка поддалась с тихим треском, и холодный воздух ворвался внутрь. В первый момент никто не понял, что видит. Там был он, бледный, худой, с закрытыми глазами, но живой. Грудь его медленно поднималась и опускалась, едва заметно, будто он боялся дышать слишком громко. Губы дрогнули, и он сделал вдох, который прозвучал как шорох. Мать вскрикнула и тут же замолчала, словно испугалась собственного голоса. Она упала на колени рядом с гробом, схватила его за руку, и пальцы ее сжались так крепко, что побелели. Рука была холодной, но не мертвой. Отец стоял, не двигаясь, и только глаза его наполнились слезами,
которые он не мог сдержать. Соседи отступили. Кто-то заплакал вслух, кто-то выбежал из комнаты. Военный побледнел, как будто вся кровь ушла из лица. Он сделал шаг назад и уперся в стену. Священник перекрестился и прошептал молитву, уже другую, благодарственную, но слова путались. Кто-то побежал за врачом, кто-то звонил в скорую, и дом наполнился суетой, которая казалась нереальной, как сон. Сын открыл глаза. Они были мутные, будто он долго смотрел сквозь воду. Он попытался что-то сказать, но получилось только хриплое дыхание. Мать наклонилась к нему, шептала его имя, говорила, что он дома, что все хорошо, что он не должен бояться. Отец положил руку ему на лоб, и эта простая, знакомая жесткость ладони, казалось, возвращала его обратно. Пока ждали врачей, время снова остановилось, но теперь иначе. Каждая секунда была наполнена надеждой, и страх прятался где-то сбоку, не решаясь выйти на свет. Военный говорил по телефону, голос его дрожал, он повторял слова «ошибка» и «разберемся», но никто его не слушал. Главное было здесь, на дне гроба, который оказался не последней точкой, а странным, страшным поворотом. Когда приехала скорая, дом словно выдохнул. Врачи работали быстро и спокойно, проверяли пульс, давление, вводили препараты. Они говорили между собой сухими словами, но в их глазах было удивление. Сына осторожно переложили на носилки, укрыли, и на мгновение мать испугалась, что его снова унесут туда, откуда не возвращается. Она схватила врача за рукав, и тот мягко, но уверенно сказал, что теперь все будет иначе. Когда двери закрылись, в доме осталась тишина, но уже не мертвая. Гроб стоял открытый, пустой, и казался нелепым, как ошибка, которую забыли убрать. Мать сидела на полу, опершись о стену, и смеялась сквозь слезы, не веря тому, что произошло. Отец подошел к окну и посмотрел на улицу. Снег все так же скрипел под ногами, люди шли по своим делам, не зная, что только что мир в этом доме перевернулся. Позже, когда все разошлись, когда свечи догорели, а часы так и остались стоять, они сидели вдвоем на кухне и молчали. В этом молчании было все — страх, злость, благодарность, усталость. Они знали, что впереди будут вопросы, расследования, разговоры, но сейчас это не имело значения. Сейчас важно было только то, что сын дышит, что его сердце бьется, что стук, который они услышали, оказался не иллюзией. Ночью мать проснулась от тишины и долго слушала ее, боясь, что услышит снова стук, но теперь уже не из гроба, а из памяти. Она встала, подошла к окну и увидела, как загорается первый свет. Новый день начинался, и он был другим. Не легче, не проще, но живым. Она знала, что никогда не забудет холод дерева под ладонью и звук изнутри, который разделил их жизнь на до и после. И знала, что теперь каждый вдох сына будет для нее маленьким чудом, которое нельзя объяснить никакими инструкциями.